Всем привет! Сегодня я расскажу об одной из главных причин, почему может дымить камин. На примере построенного мною вот этого камина. Портал 51 на 51. Сама дверца, наверное, чуть поменьше. Площадь помещения вот этой комнаты, так скажем, около 30 метров. Тут будет стоять изолированная дверь, пластиковые окна, понятно, да? В данный момент ведутся крышные работы, то есть все открыто. Я его буду растапливать и будем вместе с вами смотреть. Задвижка открыта на полную. Начинаем смотреть. При растопке это нормальное явление, пока не прогреется труба, плюс ветер. Ну вот, видно, да, что весь дым пошел в дымоход. Тяга просто аж гудит. Вот. Работает, так скажем, с избытком тяги. По-любому придется закрывать, чтобы быстро не прогорали дрова. Буквально секунд за 10 мешок цемента, так скажем, прогорел полностью. Стоит просто гул. Но вернемся к камину. Это пока не утепленный дом. Он в дальнейшем планируется отделываться пеноплексом, пенопластом. Все зашьется, все будет в пластике. Вот. Все двери, окна, все будет герметично. И когда хозяин начнет топить его, сначала, может, он и будет работать, но все равно начнет перетягивать и начнет поддымливать. Это от чего? От того, что зависит. Для горения, так скажем, огня нужен кислород. Вот пока будет хватать ему для горения из комнаты кислорода, он будет прекрасно гореть. Но как только он, так скажем, весь израсходуется, ему неоткуда подсасывать, потому что будет все герметично. Вот. И он начнет захлебываться, и может даже опрокинуть тягу. Для этого обязательно нужно делать подсос воздуха с улицы. Вот. Просто высверливается дырочка около 100, диаметром 100. Это задвижка обычная. И когда затапливается камин, просто открывается. И для горения в дрова, для горения дров, он берется воздух с улицы. Вот тут остались небольшие, так скажем, технологические отверстия с каждой стороны. Вот. И воздух тянет с улицы. Вот наш подсос воздуха. Около, чтобы вы видели, да? Это сделано, чтобы мыши туда не залезли. Все замазано там урсой, утеплено. Так что все будет хорошо. Точку воздуха с улицы вы обеспечите правильную работу камина, который не будет у вас дымить. Если причина, все вы правильно сделали, оставили, рассчитали, там формулы все есть при расчете порталов, там топки, можно найти в интернете. Вот. Но если камин у вас при точке с открытыми окнами также дымит, то дело в конструкции, либо в сечении дымохода.